Хочу предложить вам вашему вниманию просто бомбическую чугунную печь-камин Эверест F7, производство Россия и Франция. Ну, российского здесь только сборка. Чугун литье — это Франция, одной очень известной компании. В отличие от большинства чугунных печей-каминов, представленных на российском рынке, печь имеет вертикальную ориентацию, что очень выгодно сказывается на ее дизайнерских качествах. Очень красиво, на мой взгляд, впишется в любой интерьер, особенно в углу. Я бы предпочел поставить ее на подиум. Регулировка горения осуществляется в нижней части дверки. Ручка очень удобная. В этой печи красиво даже все. Посмотрите, как выглядит внутренняя чугунная футировка печи. Полноценный колосник во все дно. Вольный ящик. Система чистое стекло, которую также можно использовать для подового горения. Эта печь отапливает помещение до 140 кубов и входит в число достаточно недорогих печей. Цену уточняйте у нас в магазине Парк Горького по адресу город Бор, Первомайская, 10, телефон 8 903 044 08 08. Ждем вас.